Всем привет! С вами Control, и я сейчас вам покажу автоматический камин. Это не мое изобретение, это как его Келза, вроде 44-е, что ли, обучающие видео. Короче, нажимаете на кнопку и зажигается огонь. Я вам сейчас покажу, как же это сделать. Сейчас только вспомню сам. Все. Для начала нам надо построить вот такую штучку. И в 3 блоках от него сделать Т-триггер. Поставить 2 факела, закрыть одним блоком, поставить тут факел, так, тут поставить, подвести редстоун, поставить тут кнопку. Так, все работает. Теперь надо поставить вот здесь раздатчик. Где раздатчик? Вот он. Так. Ну, мы еще поспешили. Так. Еще нам надо вот здесь поставить поршень липкий. Вот здесь вот это. Так. Все работает. Теперь вот здесь поставить блок, вот здесь огненные шарики. Так, все работает. Вот. И все готово. С вами был Control. Подписывайтесь на новые обучающие ролики. Всем пока.